Ваговая категория 64 кілограми. тут у нас дебют у рынка появляется Дмитро Гринченко. А противостоять ему будет китайский боксер Сайрики Вашка, Вашка призвище, выключает получаете, что Сайрики У тебя еще очень хорошо с произношением. Я, трыла, а, да. я сейчас тренировался. А, Дмитрий Гринченко в всемирной серии бокса у этого боксера нашего украинского, он сам из Кременчуга, это его дебют выступлений. А так Дима уже достаточно долго выступает в любительском боксе, в аматорском боксе. Он победитель и призер различных международных турниров наивысшей категории. Серебряный призер чемпионата Украины по боксу в возрастной, категории, в возрастной группе до 22 лет. Даже досить присутний. Але в сосвітрямсере бокса все ж таки будут еще инший турнир. Да, учитывая, что здесь формула поединка 5 раундов без шлемов, в перчатках, которые сделаны, изготовлены по лекалу перчаток профессионального бокса. Поэтому достаточно непростое испытание сейчас будет у нашего бойца Дмитрия Гринченко и его соперник уже в этом сезоне проводил поединок против бойца из команды британские львиные сердца против Максвелла и проиграл свой первый бой со счетом 3-1 единогласным решением судей. Очень посмотрите, как сосредоточен главный тренер Михаил Мельник. Конечно, большой груз ответственности на нем. И учитывая еще тот факт, что, по сути, у тренерский штаб определяет, отделяет состав на каждый матч. И сейчас для всех нас испытание Дмитрий Гринченко, напомню, первый раз будет выступать в формате всемирной серии бокса. Пять раундов по три минуты. Хоча підводили, так? І ви, зокрема, його до цього був організований Аліною турнір у Луцьку. Ну, Лінченка випробував свої сили Я так, активно так. приймала участь в этом, але весь а, таку дружецьку встречу з командою з Польщі організовувала весь вся команда менеджменту клубу Українські Атамани. Ну що, побажаємо успіху дебютантові. Дебютувати завжди важко, тим паче у достатньо конкурентному. У конкурентній матчі зустрічі. Нагадаємо, після двох поєдинків рахунок 1-1. Ну, і плюс еще учитывая, що все-таки это матч, матчі. Как я вже говорила, в виїзному матчі нужно уверенно вигравати з большим преимуществом каждый раунд. 64 кілограми. Удари дедалі важчі, дедалі жорсткіші. Ну і Нагадаємо, що найважчим сьогодні буде наш Денис Пояцика у ваговій категорії до 91-го кілограма. Ну а позади уже два поединка. Один из которых мы выиграли. Это было в весовой категории 49 килограмм Хасан Бой Дусматов. А второй поединок Николай Буценко, к сожалению, проиграл. То есть на сейчас у нас счет 1-1. Так, и чимало ответственности зараз лягая сама на плечи Гренченко. Ну, бачимо, пока еще винтак. Э... Не активизуется, Я хочу достаточно. сказать, что в достаточно хорошей такой профессиональной манере работает, особенно особенно не торопится, однако занял уверенно центр ринга, присматривается, включая, включаясь в работу в нужный момент, в нужные эпизоды Гринченко к своему сопернику. И, в общем-то, его манера вот за эти полраунда, что прошло, мне очень напоминает такую спокойную, уверенную в себе работу хорошего профессионала. Ну так, пока что он как танк своего суперника поступово, но очень зважено, очень правильно, не отпускает. Чувствуется в расчет в его действиях, вот никакой хаотичности, никакого... А вот. Соблазна кинуться в такую без... безглузду атаку, да? Так, десь може, як ми щойно побачили, у відповідь дати, спровокувавши суперника. Хорошо працює на ближній дистанції, Не, не а в такому узкому коридорі. заводить траєкторію своїх ударів Грінченка. Ну, цікаво насправді наскільки вони важкі ось тут поспостерігати. бить возле канатов слышим ми подсказку главного тренера клуба. Ну і зрештою, те, що китаєць так жваво з першого раунду змушений працювати на ногах, це теж озера на користь Грінченка. Пальне рано чи пізно закінчується. Зверніть увагу, так. Грінченко якось так навіть фронтально зустрічає суперника. І йде на нього. І ось видно, так, що право у нього робоча, але при цьому дуже часто саме з нею він починав свої атаки. Ну що ж, я тут повністю зласний з міністром главного тренера. Перший раунд хороший був, впевнений в собственных силах. в нужный момент включаются в атаку Дмитрий Гринченко и что крайне важно после своей атаки, в общем-то не игнорирует он защитные действия, в основном его защита это все-таки такой жесткий блок, за который он За, за которым он він практично и і пока эти блоки його соперник не розбиває. Так, була одна затяжна атака у китайцев, Ви її побачили, але ракурс камери був не надто вдалою. Не помітив я особисто, скажу вам чесно, чи то в блок влучав, чи то все ж таки в голову українця влучав китаєць. Ну хай там як Гринченко аж ніяк не виглядає збентеженим. Молодец. Молодец, посмотри, как узко и абсолютно не готовится вот просто с места начинает выбрасывать руки э, Гринченко. на так? Тут... Нет никаких лишних движений, действия очень рациональные и эффективные. Главное. Вот хорошо! Как, как, ты посмотри, щенка. как успешно работает на ближней дистанции. Вот Чувствуется, что это его все-таки такая фронтальная работа, о которой ты сказал еще когда мы комментировали первый раунд. Это все-таки вот его такой конек, его козырь. Уверенно он себя чувствует на такой дистанции пробивает не то, что там одиночные или двойки, именно комбинациями работает на ближней дистанции. Так, суперника не отпускает Гринченко до останнего. И снова, снова, как пишу. Вот это просто его дистанция. Мне кажется, что уже соперник это понял, но отбегать вот в таком... Ох, хорошее еще попадание. Просто, просто Дим пытается не дать шанса ни одного своему сопернику. Преследует его. Но вот здесь был... Эпизод пропустил, Дима. И вот не надо застаиваться без ударов. Если уж ты тут находишься, сам работай первым номером. Не давай бить себя, только работа. Так, можливо, Просто десь... в разрез, э, навстречу. Можливо, десь то так, певна проблема с работы на ногах у Гринченко. Але ось скажу вам, при так визуально. Хороший сейчас удар по корпусу пришел. Если бы чуть больше вложил, то. Але он хижак, у ну, реально хижак. Причому такий хижак щось на кшталт удали, який вичікує, вимірює, а потім кидається ну, на свою. Здобу. Знаєш, мені по, по манері він дуже напамін Діму Митрофанова. Так, є щось. Є щось схоже. Говорили ми з боксерами, які стояли так, відпрацьовували з Митрофановим. мітрофановами, спариган, кажуть, неймовірний боксер, ти йому удар, він тобі два, ти йому два, він тобі чотири. Бить, конечно же, ни в коем случае не застаиваться. Нельзя терять время, эпизоды, при этом еще пропускать удары. Если уж ты вышел на свою дистанцию, она твоя, ты должен бить, первым номером работать. Каждый эпизод должен быть за тобой. Тут китайцы было на переливке. Дуже, несколько серьезных атак он пропустил. И действительно, то, про що вы говорили, Алина, на ближней дистанции китайцы тут губиться абсолютно. Его на ближней дистанции можно свободно перебивать, потому что у него руки длиннее, ему сложнее работать на ближней дистанции. То есть уловить траекторию правильного удара ему гораздо сложнее, чем э, Дмитрию Гринченко, для которого манера все же его, вот это его работа на такой дистанции. будет это раунд наш. Ну, второй раунд так очень-очень был конкурентный. Было, были попадания точные как у одного боксера, так и у другого. Михаил Мельник дає настановы. Наступный раунд. Важковато начинает дыхать и А Это третьего раунда. Враження, що не дуже йому хотілося з кута виходити, а можливо такий настрій переломити десь. Це добре. Насправді добре, тому що десь полярна ситуація у порівнянні з поєдинком Буценка виникає, коли Грінченко вже може діяти від ножа, так би мовити, так. очень старательный этот боксер из Поднебесной. Выбрасывает он удары в такой одиночной манере, но старается все же, ну иногда вот двойки выбрасывает, но старается попадать. Ну и с тем, про что вы говорили, далее частей, выставляет вперед китайский боксер переднюю руку. Ну, это да, это его преимущество, конечно же, это его преимущество. Он старается перевести бой на длинную, на такую, на дистанцию дальнюю дистанцию, используя длину своих рук и опережая Дмитрия Гринченко, которому, естественно, нужно выйти на ту, на более приемлемую для себя дистанцию. Но нас Так, третий раунд, півтори минуты до закінчення, а рациональность собі себе не зраджує Гринчек. Так, все одно. Но складывается впечатление, что рівно стільки столько, сколько нужно в этот час, всю мыть. Но здесь нужно все-таки немножко активизироваться. То, что сейчас Дмитрий делает. Как только ты перед соперником, сразу же нужно выбрасывать ручки голова, корпус и не не действовать одиночными ударами или двойками. Комбинации. Здесь нужны комбинации для того, чтобы перебить этого соперника. Так, бо в противоположном случае ты сам поротворишься на Си. Конечно. Я когда это вкладывается в Гринченко в удары, так? через все таки Ну и вот еще тут, дача тут дача вот дача. здесь очень, здесь, ой, здесь Неприятно. так не хватало удара по корпусу. Настолько открыт был область печени и солнечного сплетения у китайца. Просто нужно было переводить удары туда. 10 секунд. Раунд. Ну еще. Закончился третий раунд. И преимущества нету ни у красного, ни у синего угла. То есть от эпизода к эпизоду то один боксер перехватывает инициативу, ты то ты второй. Михаил Малин уже эмоцину накачивает, так, Ринченко. Да, дает установки в такой более жесткой форме. По Требовательной, требовательной форме. Четвертый раунд. Я напомню, у нас весовая категория 64 килограмма. Украинские атаманы против китайских драконов. что кибов, кибув в гриндже дозловыв так пытается дать ну вот после накачки а в углу дмитрий начал более активно этот раунд ближе подсказывал михаил блище. ближе дромат публика реагует блок своего вешло Ну і віддаємо десь належне китайському боксерові. Вже 4 раунди він стрибає. Казав я у раунді третьому, що десь, здається, вже дихання підводить. Ні, не підводить. Если ты пробиваешь, ты должен уйти или в сторону, или просто нужно было связать руки и не дать э, работать сопернику на контратаку. Не хватает все-таки опыта. Как я уже говорила, это, это первый поединок Дмитрия Гринченко ну, вообще в формате всемирной серии бокса. Опыт, конечно, это вещь крайне важная в боксе. Да и не только в боксе, в любой сфере человеческой жизни. Жить идеальности. деяльности до закинчения четвертого. Тоже Вавишев, китайский боксер. Ну и каже Михаил в влучив, далее, далее, еще. То есть на этой ближней дистанции Сама снизу Сопернился И если Украина с нами Те выходят на зручную для себя Там он же намагается не волевать Его перевагу Но дальше совершенно Гринченко не использует Клинчи Как только успешная комбинация твоя На ближней дистанции проходит Сразу же связывай руки обнимайся, уходи в сторону. Делай все, чтобы только не дать возможность своему сопернику успешно работать в контратаке. Забаров с раунд пятый. Заключный. Заключный раунд третьего поединка матчевой встречи украинских атаманов против китайских драконов. Дуже конкурентный в Ну и по тем эпизодам, которые нам показывают. Кажется, что очень большое преимущество у боксера из, Поднеб... из Поднебесной. Ну, дійсно, ні. Це, про що ви говорили. Ось, знову ж таки, подивилися ми цю нарізку. Так дуже часто залишаються на місці Грінченко. Дуже часто. Це фора для суперника без умов. Ну що ж, фінальний п'ятий раунд. Третього поєдинка. Матчеві встречі українські атамани проти китайських драконов, которые проходить в місті Санья, Китай. Петкомада суперника спробував Грінченко. «Уди, уди, уди Не відпускає далеко від себе суперника Грінченко. А ось тут махнув, на жаль. Через блок удалось китайскому боксеру провести успешную комбинацию из трех ударов. же нужно отметить, есть преимущество в скорости ударов у китайского боксера. Да человек, чем он выглядает, так. Может быть, да, нет такой мощи, как у украинца, но скорость рук нанесения ударов достаточно, достаточно высокая и очень старателен, очень. О, действують хорошо, хорошо скажемо, відкровенно в этом поєдинку. Ну і віддаємо десь належне китайському боксері. Вже чотири раунди він стрибає. Казаві у раунді третьому, що десь здається, вже дихання підводить. Ні, не підводить. если ты пробиваешь ты должен уйти или в сторону или просто нужно было связать руки и не дать э, работать сопернику на контратаку не хватает все-таки опыта как я уже говорила это это первый поединок дмитрия гринченко вообще в формате всемирной серии бокса опыт конечно это вещь крайне важная в боксе. Да и не только в боксе, в любой сфере человеческой жизни. Жить и деяльности Ну до завершения четвертого. Тоже китайский боксер. Попал, патал, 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 патал. Ну и каждый Михаил Мальник в лучшем дали, дали То есть на ближней дистанции сама снизу так Сразумев И я чувствую, что с нами теперь выходит Назручную для себя Там он же намагается не ее Его перевагу Но дальше совершенно Гринченко не использует Клинчи Как только успешная комбинация твоя На ближней дистанции проходит Сразу же связывай руки обнимайся, уходи в сторону. Делай все, чтобы только не дать возможность своему сопернику успешно работать в контратаке. Ну и на точный раунд пятый. Заключный. Заключный раунд третьего поединка матчевой встречи украинских атаманев против китайских драконов. Дуже конкурентный двобей. Ну и по тем эпизодам, которые нам показывают. Кажется, что очень большое преимущество у боксера из, Поднеб... из Поднебесной. Ну, дійсно, ні. Це, про що ви говорили, Ось, знову ж таки, подивилися ми цю нарізку. Так дуже часто залишаються на місці Грінченко. Дуже часто. Це фору для суперника без умов. Ну що ж, фінальний п'ятий раунд. Третього поєдинка матчевої встречі українські атамани проти китайських драконов, які проходять в місті Санья, Китай. Петкомада суперника спробував Грінченко. <плес> Не відпускає далеко від себе суперника Грінченко. Ось тут махнув, на жаль. Через блок удалось китайскому боксеру провести успешную комбинацию из трех ударов. все же нужно отметить, есть преимущество в скорости ударов у китайского боксера. Он даже легче, так. Может быть, да, нет такой мощи, как у украинца, но скорость рук нанесения ударов достаточно, достаточно высокая и очень старателен, очень хорошо действует, хорошо, скажем откровенно, в этом поединке. Она ведь не намагает, если... <laughs> Я пытаюсь <laughs> да, выговорить его фамилию. Вы уж простите, уважаемые телезрители. Будем просто говорить боксер из клуба «Китайские драконы». На ось. Зрештою, наш опонент робить те, вдало робить те, що міг би робити Грінченко після своїх атак. Починає в'язати він українця. Пустив руки китайський боксер. Это еще раз говорит о том, что все-таки он за эти раунды приспособился к манере, э, к манере бокса украинца и уже очень свободно вольготно себя чувствует, выбрасывает руки с любого положения и, ну, как по мне здесь особенно последний раунд бесспорное преимущество на стороне боксера красного угла. На жаль, мушу з вами погодитись, хоча все ж таки будемо відвертими, Греченко непоганий матеріал так, для подальшої роботи, так би мовити. Так, да, повністю. Боксер дуже, боксер дуже мотивований, Всегда на тренировке у нього, він хоче познавать мастерство боксу все більше і більше. Ну и плюс есть суто эмоциональный фактор, что у металлотидащит, это был дебют, дебют на чужой земле после тривалого пролета. Ну перелета. и соперник, соперник так, у него был хороший, хорошо выглядел в этом поединке боксер из клуба китайские драконы. Ну и официальное объявление результата. The judges scores of the bout are uh, 50 45 48 47 50 45 The winner appointed by unanimous decision in record! <laughs> <suss> Сарике Тули Оавутай выигрывает поединок весовой категории 64 килограмма. Но и впереди нас ожидает еще два боя в весе 75 килограмм и 91.